На днях Expert Electronics наконец-то выпустили ожидаемую версию Expert SDR 3 версия 0.8. И также выпустили сервер для удаленки, рассчитанный, судя по всему, для операционной системы под управлением Windows. За месяц, судя по всему, произошли некоторые изменения по сравнению с версией 0.7 альфа. Первое, что бросается в глаза, это то, что пропали большинство ошибок, которые были в версии 0.7. Это несколько трансиверов в списке, хотя на самом деле трансивер только один. Появилась возможность запуска по удаленке. Софт стал работать стабильней, быстрее, безглючней, если так можно выразиться. В интерфейсе изменений минимум. Опять же, пропали ошибки, которые были в старой версии 7. Там в области системной информации, по-моему, был указан все время ток завышенный, который, в принципе, SunSDR не умеет показывать. Вот. Эта проблема исчезла. Интерфейс, в общем, не претерпел каких-либо изменений, за исключением того, что добавилось новое меню с настройками модуляций и возможность включения двухтональной настройки. Тем не менее, есть ряд странностей в интерфейсе. Кнопки, так называемые селекты с выборами диапазонов, работают, скажем так, странно. Их открыть несложно, а вот закрыть их представляет собой проблему. Плюс ко всему, что-то непонятное с диапазоном 11 метров. Он вынесен куда-то в закладку Broadcast зачем-то. И если мы на него нажимаем, то почему-то получаем вместо диапазона 11 метров непонятно что. А если мы станем на диапазон действительно 11 метров, куда-нибудь сюда, то вот у него поменялся цвет. У него стал тот же цвет, что и у других любительских диапазонов, например, 40 и 20. В общем, тут еще явно предстоит какая-то работа. На диапазоне 2 метра, как ни странно, с большего все работает. Один раз мне удалось словить глюк с шумоподавителем, который заключался в том, что указатель, который указывает порог шумоподавления, просто пропал, его не было. И сколько я не нажимал кнопочку шумоподавления, он не появлялся. Но это была разовая ситуация, и воспроизвести мне ее не удалось в дальнейшем. Опять же, как ни странно, даже настройки на ретранслятор сохраняются и даже работают. Хотя тоже работает немного странно. Или это очередной глюк. В общем, опять же, вчера у меня была ситуация, когда при включенных настройках ретрансляторного режима ретранслятор мне не отвечал. Ну, режим тюн, понятно. По идее, не должен отвечать, кстати.
Посмотрим, как работает педаль в этой же ситуации. С педалью тоже отвечает, как ни странно. В общем, все как бы работает, но как бы не всегда. Фишка от Expert Electronic. Так или иначе, это альфа, глюки тут неизбежны. Концепция бета-тестеров, видимо, с точки зрения ЕЕ не оправдала себя. Я также писал им письмо, и знаю многих людей, которые тоже писали письма с предложением, как говорится, побыть бета-тестерами. Вот, на что было получен ответ в духе: спасибо, обязательно, как только так сразу. Но по факту свежие версии попадают только софтописателям, у которых есть какой-то продукт более-менее известный. А дальше все желающие становятся альфа-бета-тестерами на общих основаниях. Ну, такова, видимо, политика. Ну что ж, им виднее. Еще одно интересное меню — это Band Manager. Здесь, наконец-то, исправлен баг с диапазоном 11 метров. Внешний полосовой фильтр теперь работает правильно, поскольку ему удалось задать для 11 метров режим обхода. А в версии Expert SDR 3 диапазон 11 метров и 10 они как бы совмещены. И настройки бенд менеджера для 10 метров автоматически применялись, по-моему, для 11. Или там было как-то жестко зашито. Так или иначе, в режиме в диапазоне 11 метров, только в диапазоне 11 метров, фильтр вел себя неадекватно. Он, по-моему, переключался на 10. То есть во всех других диапазонах, например, 12, 17 и даже 60 можно было выставить режим обхода. Теперь эта проблема решена. Также, если я не ошибаюсь, появился ключ PA, управление усилителем по диапазонам. Непонятно, что он делает так глубоко в меню. Почему его нет в основном меню. Я не очень понимаю целесообразность отдельного ключа с разбивкой по диапазонам. Вот, может быть, в дальнейшем этот ключ будет указывать на присутствие кнопки PA в основном интерфейсе. Сейчас что-то непонятное, поскольку отмечай, не отмечай, в интерфейсе ничего не меняется. Ровным счетом. Также обратил внимание на интересную штуку с названием RxGain. Как она работает. К примеру, на диапазоне 20 метров. То есть мы имеем некий уровень усиления в режиме аттенюатора плюс 10. И тем не менее мы можем при помощи изменения этого поля что-то менять. Непонятно, что конкретно происходит, но что-то происходит. К примеру, 10 дБ ставим, устанавливаем, и шумовая дорожка возрастает. И в обратную сторону, если мы поставим сначала, допустим, 0, чтобы было понятно, вернемся на исходную. Теперь приподнимем, чтобы было понятно. А теперь сделаем минус 10. И получим уменьшение чувствительности, уменьшение усиления. Но практического смысла в этом, на мой взгляд, немного. Непонятно, что это за настройка. Поскольку, по крайней мере, если мы ставим минус 10, то есть какой-то эффект.
Вот. А если в плюс ее перевести, то реально усиление, по крайней мере, я не наблюдаю. Ну, дождемся официальной документации от Expert Electronic. Надеюсь, она объяснит, что это такое, как она должна работать, для каких случаев предназначена. С настройками микрофона тут, в принципе, все стандартно. С версии 0.7 ничего не поменялось. Правда, я тут сделал настройки на другой микрофон. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз. Ого, переусиление какое. Ага. Нужно поменять микрофон. С одной стороны, вот эти изменения в аудиоустройствах, они, конечно, удобны, что это можно быстро, оперативно поменять. Не так долго, как в старой версии. Есть еще одна удобная фишка. Кнопки меленькие, нажимать неудобно. Но можно сделать вот такую вещь, к примеру. 115 поставить. Теперь на эту кнопку попасть не так сложно, как раньше. Удобное нововведение для тех, у кого, как у меня, к примеру, монитор 2К. Опс. Правда, теперь после всех этих изменений ничего не работает, походу. Надо попробовать перезагрузить приложение. Раз. Чудесным образом все перестало работать. Все понятно. Так. Раз. Ну, в принципе, не все верно. ММЕ. Хорошо. А если по-другому сделать? Вот так, допустим. И вот так. И, конечно же, нет звука теперь. Да, работа с аудио все еще оставляет желать лучшего. Примерно такую же картину я наблюдал в прошлой версии. Мы что-то меняем в настройках аудиокарты, в настройках коммуникации приложения и аудиокарты, после чего ничего не работает. То есть приложение нужно перезагружать. Ладно, сделаем это еще раз. И оно внезапно заработало. Внезапно заработало. Просто так. Подумала и заработала. Ну, вот так оно на данный момент все и работает. Хочет — работает, не хочет — не работает. Потом снова работает. И снова не работает. Так. Ага. Так, Mic PC. Боже ты мой, что это? Какие-то страшные вещи непонятные происходят. Раз, два, три. Первое. Эквалайзер. Раз, два, три. В общем, меню продолжает быть для меня все еще загадочным. Настройка микрофонов. Непонятно, должно ли оно так все работать.
не должно. Или по какому-то мануалу определенному его нужно настраивать. В общем, много загадок. К одной из таких загадок, опять же, я бы отнес волшебно крутящийся вентилятор, который включен всегда, как только приложение подключилось к трансиверу. По крайней мере, раньше для этого существовал отдельный ключ. И была настройка на температуру. Теперь этого я не наблюдаю. Он просто крутится всегда. Показывает температуру, показывает напряжение. Ну, плюс-минус верно. Из удобств оперативная смена sample rate. Очень удобно, очень быстро. Немного спорно, что оно расположено в этом месте. Тут системная информация. У нас есть фильтры. Вот, так вот они где. Вот это поворот. А я, как говорится, их искал. Теперь нашел. Или вспомнил, что они здесь. Короче, целая эпопея. 2 недели он блукал, пришлось мне заплатить до Адлера, с Адлера до Армавира. Ну, то бог с ним, ладно. Ну, короче, пока все эти оттяжки, пока разбил их изоляторами. Ну, трудоемкий процесс, честно тебе скажу. Наверное, мы недели 3 бились с этим, пока мы заплели учил. На что еще хотелось бы обратить внимание? На один приятный для меня и, возможно, для многих других радиолюбителей бонус от версии Expert SDR 3. Бонус, на отсутствие которого ругались, матерились и плевались многие. Возможно, кто-то продал трансивер, потому что так было жить нельзя. А именно это уровень громкости. Уровень громкости по НЧ, который в версии Expert SDR 2 был крайне недостаточным, просто невероятно недостаточным. Возможно, с какой-то гарнитурой, какими-то наушниками или еще с чем-то его кому-то хватало. Лично мне и многих людей, которых я знаю, которые имели дело с данным трансивером как на постоянной основе, так и приезжая поработать в соревнованиях, ну, мягко выражаясь, матерились по поводу этого, потому что было выкручено на максимум громкость, было выкручено на максимум усиление ПВЧ, но ничего не помогало. Слабую станцию услышать было крайне затруднительно. Особенно где-нибудь в помещении во время соревнований, где все что-то говорят, кричат, зовут. Теперь такой проблемы нету. Теперь наконец-то можно сделать так громко, что уже столько не надо. Приходится уменьшать. И это очень, на мой взгляд, существенный бонус. Просто, как говорится, от перестройки программы, я не знаю, что там поменялось у них. То есть потенциально, я так понимаю, что можно было сделать это и во второй версии. Ну, может, как-то не обращали внимания или не писали, не баг-репортили, или было не до этого во второй версии. Так или иначе, теперь на одну проблему действительно серьезную меньше стало. Или станет, когда программа дойдет до релиза. Ну и теперь про удаленку. Очень увлекательное местами зрелище. Для удаленки появился отдельный сервер, а также инструкция, как ее запустить. Тут также нововведение. Заработало облако. Можно пойти по ссылочке, зарегистрироваться, сходить по ссылочке и войти в учетную запись, залогиниться. Я уже тут залогинен. Но
как говорится, не обошлось без «но». А это «но» заключается в том, что все это приятное действо в моем любимом браузере Firefox не работает от слова совсем. Было потрачено уйма времени, у меня ничего не работало, я не мог понять, в чем же дело. Конечно же, никаких упоминаний о браузерозависимости удаленки на данный момент. Имеется в виду, конечно же, работы через браузер с удаленкой. Документации нету, но у меня смогло оно заработать только исключительно в Chrome. Chrome наше все. Вот Chrome. Здесь я тоже залогинен. Окей. Дальше мы запускаем стартер, потому что он называется стартер. Здесь есть также нечто, то, что называется cell. Непонятно, надо ли это запускать, не надо ли это запускать. Об этом тоже в документации ничего не говорится. Ну, допустим, запустим. После того, как запускаются эти экзешники, то ничего не происходит. А должно происходить. Вот мы на закладке ремонт, мы здесь тоже авторизировались. Вот. Пожимаем, нажимаем, ничего не происходит. Но если зайти волшебным образом, так, как бы это так показать этот прикол. Вот, наверное, как-то так. Если в браузере начать искать трансивер таким образом, то он однажды должен появиться. Вот примерно так. Он появился здесь и появился здесь. Почему он сам не появляется здесь, для меня большая загадка. Вот реально. Опять же, возможно, это какой-то прикол, конкретно связанный с моим компьютером. Не знаю. Но это ненормально. По идее, так не должно быть. Потому что ручной поиск в окне браузера, ну, понятно. Допустим, мы ищем. Хотя, по идее, опять же, это можно было сделать скриптом, чтобы он автоматически обновлялся там каждые 5-7 секунд сам по себе. Сам искал, писать, выводить надпись «поиск», еще что-нибудь. Здесь же приложение само должно обновлять, искать, но оно этого не делает у меня почему-то. Не знаю почему. Хорошо. Плохо. Конечно, нехорошо. Подключаемся. Вот, подключение происходит. Где-то здесь ничего не происходит, а вот здесь бегут волшебные строчки, которые ругаются на веб-сокеты и еще на что-то там. Строчки указывают на некие пути, которые находятся не у меня на машине, а, видимо, где-то в облаке. В общем, непонятно, где они находятся. Куча непонятных айпишников. Ну, окей. Connect есть. Переходим куда-нибудь. На диапазон 20. Вот. Первое впечатление. Вот. Ну вот. Первое впечатление, хотел сказать. И вот оно и закончилось, первое впечатление. Так. Непонятно. Рефреш. Что скажет волшебная программа? Волшебная программа тоже ничего не говорит. Она говорит, что все окей. Ладно, закроем окно. Подключимся заново. О, снова кнопка Go. Так, еще одна попытка перейти на 20. Она удалась. Окей. Попытка номер 2. Первое впечатление от панорамы, что у меня что-то поломалось.
Но на самом деле это не у меня что-то поломалось. Это, наверное, так должно быть. Если мы поставим рейд побольше... Нет, все равно лучше не стало. Все равно какая-то помеха непонятная. Прям все полосатое. А где у нас АМ? Какие-то непонятные кнопки типа ЛНА. Что и где они ЛНят. Может, на 2 метрах. Ну, это работает, по крайней мере. Так, USB, AM. Тяжело сказать. Ну, с панорамой явно что-то как-то не совсем так, как должно быть. Потому как в нормальном клиенте такого эффекта нету. Ну, тем не менее, бог с ней с панорамой. Что-то работает, что-то показывает, что-то слышно. Complete call, your complete call assigned. United Radio 7 Victor Golf Sierra 59 Sierra Victor 5959. Поскольку подключение локальное, то пинг вообще показывает нулевой. Ну, это и понятно, поскольку браузер и сервер находятся на одной и той же машине. Провели с коллегой эксперимент по подключению удаленному, действительно удаленному через интернет к его SNSDR с его данными авторизации. И, по крайней мере, подключиться в браузерном варианте у нас получилось. Подключиться клиентом не получилось. Не знаю почему. Клиент не захотел подключаться. Он видел трансивер. Нажималась кнопка «Подключиться», и на этом все заканчивалось. Так, ну, в общем, браузер более-менее что-то работает, что-то показывает. И это плюс, потому что в версии 0.7 этого всего не было. А теперь оно все есть. Так, хорошо. Это закрываем. Здесь оно показывает busy, ну понятно. Так, тоже хорошо. Все, busy пропало. Теперь запуск клиента не через браузер, а через удаленный клиент, который ремонт. Здесь есть волшебная кнопка старт трансивера. И какое-то время она недоступна остается. Где же? Не прошло и года. Хорошо, попытка номер 2, не знаю. Еще раз запустить. Что там говорят? Скрипты. Тут все как обычно. Здесь. А здесь непонятно, что происходит тоже. Что-то куда-то бежит, что-то куда-то сдвигается. О, кнопка, по-моему, стала активной. Ура! Теперь можно подключаться. Видимо, тайм-аут не отработал. О, вот что это было только что. Здесь какие-то изменения происходят. Нет, не происходит. Ужас подтормозки по локальной гигабитной сети. У меня гигабит. Ну, до трансивера понятно, что 100 мегабит. Но до свитча, в который воткнул трансивер, гигабит. Тем не менее, вот как-то так. Нет слов. Одно недоумение. И на этом все, как я понимаю. Как-то так.
Все, больше мы ни на что не реагируем. Я так понимаю, надо то ли ждать тайм-аут, то ли перезапускать клиент. Тут вроде как тайм-аута я не вижу. Все поломалось. Будем запускать заново. Может, в другой раз получится. На всякий случай хочу сказать, что у меня все фаерволы выключены в данный момент для проведения всего сложного эксперимента. Казалось бы, ничто не должно мешать. Скорость 736 килобит входящий, 40 бит исходящий. Чудесно. 156, а если поменьше поставить по минимуму? Где там звук? Роман Жук 9, цапля, Мария Елена. Да, добрый день, 5-9, Александр. Спасибо, 7-3, удачи. Существенной разницы я не вижу. Битрейт 39 килогерц. Битрейт 78. 737 стало. Теперь 156. Все равно 736. 312. Хоть ты пой, хоть не пой, ничего не меняется. Как-то это мне кажется ненормальным. Казалось бы, чем меньше битрейт, тем уже должна быть полоса и расход. Ну, хотя 700 килобит. Либо это какой-то фейковый градусник, либо у них опять что-то не так. Что он там рандомом, что ли, рисует для красоты. Ну, пинг, допустим, ладно, локальный. 40 исходящего. Ну да. В ремонт на данный момент, насколько я понимаю, кнопки TX не работают. Чтоб тут где бы тут не было включено. Тюн не работает. TX не работает. Все заблокировано. Программно, видимо. Amerikanere, syge og sådan noget i gang, så da båndet var åbent. Ну, в общем, как обычно. Что-то где-то работает частями, что-то где-то не работает. Тем не менее, в 7-й версии этого не было, в 8-й появилось. Значит, где-то в 9-й оно начнет работать более-менее как положено. Вот конечно, на градусник битрейта. Мне хотелось бы обратить внимание, это странно. Ну да. И здесь старый баг, кстати, я уже вижу. Ток 600 ампер. Это то, что было в классическом клиенте в 7-й версии. А в ремоте его... Не было ремонт был заблокирован. Вот. И в нем, конечно, не починили. Надо будет отписать. Забыли исправить. Так, настройки здесь, по-моему, все одинаковые в целом, но мои настройки от основного клиента ремонт не подхватил. Да, тут свои настройки, получается, полностью. Ну, особо вдаваться в них нет смысла, потому что TX все равно не работает. Ну, в общем, как-то так. Есть прогресс, есть изменения, есть новые баги. Куда же без них? Видимо, ждем следующую версию 0.9. 0.9 альфа. И будем надеяться, что в ней в удаленке
во-первых, включат TX, а во-вторых, вместо вот этих жиденьких скриптов, непонятных и, в общем-то, бесполезных, хотелось бы все-таки увидеть версию нормальную для малинки. Образ для малинки, который можно было бы запустить, поставить и слушать на нем что-нибудь. Кстати, о диапазонах удаленных. 2 метра наконец-то появилось. О, не прошло и года. Чудо, чудо, воистину. Теперь можно хотя бы будет удаленкой слушать 2 метра. Невероятно. Невероятно. Это просто прорыв. Ой, тут кто-то что-то хотел сказать. Правда, я почему-то ничего не слышу. А, ну да. Потому что были выключены динамики. Ну вот, все интересное прошло мимо нас. Б3, говорит Дмитрий Василий, ЕВ8, Борис Елена. УБ3, Y, Дмитрий Василий, ЕВ8, Ольга Иван. На приеме. Не слышит ни тебя, ни меня. Да, он с автомобиля, по-моему, да? Да, на автомобиле. Ну, а что он не должен? Он должен слышать. Борис Елена. УБ3, Дмитрий Василий, ЕВ8, Борис Елена. Воу. Вот это поворот. Больному стало лучше. Внезапно резко. Похорошело. Так, так. Так. Совсем хорошо. Чудеса на виражах. Кто-то даже действительно стал слышен. В общем, ждем версию 9. С надеждой на лучшее.